решил скататься таки на море. А то лето идет, что-то как-то оно идет мимо, все в работе, в делах, в заботах повседневных, все это скучно, однообразно. Решил на один день съездить на море. Да и что тут ехать-то? Все рядом. Куда еще не знаю. На улице прохладно. Сегодня, вчера был дождь. Ну как дождь, так, микродождь. Пыль не пределом не станет. Прокачусь в путешествии на море. Повоспать немного. Как всегда, наша поселковая микроговнопробка из-за говнопереезда и рынка, наверное. Давай, иди, старый. Вся пробка почти. А вот он и переезд. Все как обычно. Никто не пройдет. Поселок закрыт для вторжения. Да. Ну вот он, железный Ганс. А палит-то здорово. Нещадно палит, если стоять на одном месте. Ради экспериментов снял на своем Сильвере 2 груза. Стоят грузы 35-граммовые. Снял 2 груза и напротив. Немного разгрузил вариатор. Посмотреть, что будет. А то был такой эффект, что трогаешься, обороты еще низкие, а он уже подхватывает, уже ехать начинает. И нещадно прибежит без власти. Жестко прибежит. Обороты маленькие. И, соответственно, вибрация. Снял 2 груза, но вот сейчас стал набирать пободрее. Ощутимо пободрее. Прям с места карьер, что называется. Ну, не с прокопами, но тем не менее тянет намного лучше. Не знаю, как насчет максималки, она, наверное, естественно упала. Но она мне не нужна, в принципе, она была 165. И все, как вкопанный, 165 и дальше никак. Сейчас я не знаю. Я езжу на таких скоростях. Высоко там, не знаю, на Honda 120. Поэтому мне это, в принципе, не нужно особо. Так предполагаю, что помимо груза, может быть, еще доработать придется. Скорее всего, прослабли пружинки на сцеплении.
Надо будет пружинки на сцеплении поменять. Заправка Shell. Заправляться стал на ней. Ну, не особо, я бы сказал, что разница великая прям. Заправился 92-м. Оказался почему-то ход мягче у мотоцикла, чем 95-й. Ну, не знаю. Сейчас там 95-й. Наверное, сколько там? 95, 50 рублей. Ценник, конечно, конский нашили. Ну, посмотрим, что с расходом будет, потому что расход на самом деле у меня не замерялся еще. Ну давай, что это? Бензин вроде бы чистый. Мотоцикл работает тише. Но в принципе я сравнивал 92-й, наверное. 92-й, да, Shell и 95-й Газпромнефть. По звуку, по тяге, ну, примерно одно и то же. Чуть-чуть тише он работает на Shell. Мягче. Вот. Газпромовский бензин, который у них там этот G-Power или как он там, G-Drive, во, вспомнил. Форменный шлак. Освободим место. Это не терпешка. Владельца Пашули. Может быть, братья адыгейцы доделают эту дорогу несчастную, но пока нет. Можно поехать по беспределу, как говорится, слева, но я никуда не спешу вообще. Ну вот так, например. Хорошо. Пока еще прохладно. Будем потихоньку дележиться. Это называется гомосеть. Левая сторона свободна. Они будут дележиться толпой друг за другом, за грузовиком. Но объезжать они его не будут. Не знаю по каким соображениям. Вот они едут все вереницы. Это так. Есть.
друзья, ребята, пересаживайтесь на 2 колеса. Будет вам счастье. Пробочка такая себе. Куда глаз хватает, что называется. И 100% пробочка из-за того, что какое-нибудь там элементарное сужение. Никакого там препятствия, аварии нет. Обязательно будет какая-нибудь мелочь. И все вот эти люди стоят, бедолаги, четырехколесники несчастные. Сейчас посмотрим, что там творится. Кто-то закипел. Автобусники, как всегда, быдланы. Блин, тупят, телефоны сидят. Лучше в зеркало тупил свое. И сигареты. Ого. На, бробарик такой знатный. Держу ручки, мало ли. Ну, что ты, брат? Началось в колхозе утро. А ну подожди. Я смотрю по сторонам, потому что может такой же, как и я, ехать. Надо это все видеть. Так, что-то тут уже началось. Куда-то кто-то перестраивается, обочина, не обочина. Куда? Многие пропускают, многие шарахаются, потому что куртка у меня зеленая, как у гайца. И легче с этим ехать. Таких регионов только нет. Все щемятся на наше многострадальное несчастное море. Посмотрим, что ж тут такое-то у нас происходит. Ну, вот сужение. Сужение проходим. И поехали. Ну, в общем-то, как всегда. Скорее всего, в этом-то и проблема была. Сейчас посмотрим дальше. Скорее всего, дальше так же свободно, как и везде.
Стоит ли это того, не знаю. Езжайте на железной дороге, по железке. На электричку, там, не знаю, на ласточку, на что угодно. Можно ехать на это море, вообще ни о чем не думая. Не стоя в этих проборях. О, братья мотоциклисты впереди. О, гайцы стоят что-то. Что, гайцы стоят? Что-то гайцы стоят. Создают пробку, вероятно. Поставили какой-то траханный светофор. Кому же он нужен-то, а? Да, вот тебе и вся пробка. Стоят гайцы и поставили какой-то светофор. Пешеходный, вероятно. Так, дальше что-то опять там. Мотопутешественники какие-то ростовские. Клубники. Опять пробарики за сужение. Понятно.
там случилось опять? Скорее всего, как обычно, ничего. Все нормально, все хорошо, но мы тупим. Потому что мы не местные. А не тебя, местные, практически все. Вот 71-й Тула, Ростов, две машины. В основном местные. Москва. Ну, пока что ничего я такого не вижу криминального. Ну, естественно, адыгейский автобус едет по Адыгейски. Что-то BMW Х1. Хорошую машину Х не назовут. Тумсинский район поехал. Почему про барик, ребята? Кто скажет? Про барик это нет, скорее всего там тура спускается. Ну что, потрусимся. Ну, фонарик приклеили. Крышечка от бака валяется. Едем. Ребята, а что тупим-то? Ну что хуже действительно. Ура, брат. Хотя ненадолго. Кто-то прикон заливал. Ну да, тротуарик такой себе. Кончилась халявка. Дагестан. Ты-то что выперся? Ладно, я. Почти все, блин. Москва Сити. Блин, объехать же, как его, проблема-то этот УАЗик. 30, блин, 12 метров.
Но сам факт, проблемы начинаются. Антоновка, Беслановка, Вася. Вот это, как всегда. Почему? Нету пробки. Наступались, пока они пропустили. При основной своей массе народ, конечно, пропускает. Как всегда, в самый ненужный момент сдохла батарейка. В общем, доехал я до Лермонтовки, не стал углубляться никуда. Вот тут такое место, цикады орут. Вот он, Сильвер. Все нормально. Решил тут, наверное, постою. Посмотрю, понравится, не понравится. 200 рублей делов. Въезд. Так что... Ну, пойду на море схожу, что ли. Курорт же все-таки. Так что как-то так. Море, оно такое море. Не понравится, поеду дальше, что. Пляжик так себе. Бузи, все дела. Вода мутновата немножко. Дальше куда заплыл, там прозрачный, нормально. Вход в воду хреновый в плане того, что там скользкие камни размером так сантиметров 30. Не очень удобно, не очень приятно, но в принципе в ластах зайти нормально. Вот. Но посижу сейчас, потуплю. Скупнулся. Там дальше вода, конечно, потеплее. Это, скорее всего, этот мутняк из речки идет. Чуть-чуть подальше заплыл нормально. Сейчас посижу, надоест, если еще куда-нибудь поеду. Для бешеной собаки 7 верст не крюк. Так, конечно, море, оно и в Африке море. Лишь бы не Азовское. Как-то так. Там вон вдалеке плавают деревья, скорее всего. Потому что торчат ветки из воды. Где-то метров, наверное, 300 отсюда. Вот, плавают деревья. Видно, что из-за недавнего вот этого дождя все вот это натворилось. Ну там вот коряга возле камней тоже прибитая. Ну как-то так. Посмотрим, может поеду куда еще. Вот такая тут столовка 90-х годов. Так это все. Чистые 90-е. Вот такая вот еда. Собственно, тут окрошки-то чутка. Вот это. Там капуста, там что там, гуляш, вот это. Все вместе, ну, худо-бедно 640 рублей. Да. Ну что. Главное, чтобы не сдетонировало в ненужный момент. А так-то что. Ну, поехал я дальше. Вот все эти Лермонтовы, все эти печальные. В общем, пляж там, конечно, хлам. Чистой воды. Ветер такой. Я поеду куда-нибудь. Это. Да, в ту сторону. В сторону Геленджика. Потом заеду в Геленджик. Делать нечего. И оттуда уже по очередь Новороссийск.
Все это, конечно, хорошо, но все это как-то все нехорошо. Так что потихонечку движемся дальше. Вот тут вот перед Жукой камера в спину. Получается, похоже, что она стреляет и отсюда, с этой стороны, кто едет, и отсюда, с этой стороны. Получается, что в спину. Ловили. Куда? Вот она и тут, да. Пробки нет. Все хорошо. Очередная пробка перед Жукой. Собираются в Польшу. Из-за пешеходных переходов, слава богу, хоть часть строили светофоры, уже полегче стало, а то вообще было проварили в обе стороны, очень невозможно ездить. Сколько всего настроили. Вообще конец. Старательно держи на морозе. Хорошо, времени вагон. Можно кататься. Отдохну-ка чуть-чуть. Отработает. Домашний. Это мы называем личной стройкой. Все шикарно. День хороший сегодня. Вроде бы и солнце, вроде бы и плюс 30. А тем не менее достаточно прохладно. Как-то прям вот хорошо. Здорово вообще. В одно лицо видно. Вот Архипка, тоже пробка. Пока едем. Тут едет. Автобус. Ниоткуда не едет. Занимает много места, воняет. Вот жарко. Шайтан Арба. Регион Астрахань. Микропробка без ничего. Как всегда. О, светофор не работает. Добрые, куда вы все едете? Таксист, походу, местный. Это 134.
Бардак. Куда, бля? Да, все как обычно. Понаставили возле гамнита вот этого вот всего. Естественно, проехать не вариант. Естественно, пробарить. Еще одна причина. Нерадивые водители создают проблемы сами себе. Классика. Сверну-ка я в эту. Тут рядом. На пляже вода там поинтереснее. Поэтому поеду-ка съезжу. А то что-то мне... Вот. Булки размять чуть-чуть и поехал. Это. Вот это. Надо теперь вспомнить, где здесь море. Если оно тут вообще есть. Пансионат Виктория. Виктория и пансионат с ней. Давно я тут не был. Луки кренится. Народу так-то побольше. Ну и пляж получше. Ну, покупался, погулял. Мест парковочных нет, но не для нас. Поеду дальше. Приехал в Геленджик. Вот так тут все. Тут где-то моя жена.
Ой, вот тут красоты много. Всего интересного. Вот так. Геленджик, он такой суетной, шумный. Решили немножко подкрепиться. Повезло мне сегодня. Ночью еду, полнолуние. И ветер сумасшедший, боковой. Красота. Но ехать, конечно, некомфортно. Ехать надо. Будем потихонечку. Перевал. Поток такой, как днем, блин. Куда они все едут? Ребята, вы куда вообще все едете, блин? Вообще конец. Как хочу, так и еду. Где хочу, там поверну. Что за люди, блин? Вообще конец. Насыпай, кошек, насыпай. Блин, ну что вот это вообще за дрочеро? Ну давайте, куда-нибудь. Вот я и дома. Встречают меня вот эти вот твари. Ну что, жрать и спать? Кошки. Съездил нормально. Без происшествий. Относительно. Все нормально. Кормить кошек, жрать и спать. Всем пока.